И снова здравствуйте, уважаемые зрители нашего канала. Сегодня покажем неработающую модель вечного двигателя. Суть данного устройства состояла в том, чтобы это колесо ушло в самораскрутку, но по существу этого не произошло. Но в любом случае эта модель была построена, и в очередной раз убедились в том, что эта конструкция не работоспособна. Хотя в теории это должно работать. На практике все далеко не так. Принцип действия данного устройства заключается в том, что с одной стороны рычаг больше, а с другой стороны рычаг меньше. И за счет силы притяжения асимметрии грузика у нас с одной стороны масса становится больше, а с другой стороны меньше. В итоге колесо должно самораскручиваться. Но не учитывается один все-таки факт. Когда с одной стороны грузик увеличивает рычаг, то с противоположной стороны грузик уменьшает рычаг. И получается равновесие. А раз получается равновесие, то колесо по законам физики в итоге остановится за счет сопротивления подшипника и малозначительного сопротивления воздуха. Подвешенные грузики висят на очень хитром подшипнике. В одну сторону этот подшипник вращается, а в другую сторону он стопорится. Изготовлено это как раз таки для того, чтобы с одной стороны этого колеса грузик увеличивал рычаг, а с другой стороны уменьшал рычаг, производя тем самым асимметрию внешнего целого колеса. Пройдя несколько оборотов, колесо останавливается. Колесо работает только за счет силы инерции, которую мы в него вложим. Чем сильнее толкнем колесо, тем дольше оно вращается. Но в итоге остановка неизбежна.
А теперь давайте взглянем на несколько устройств, которые я нашел в интернете. Их пиарят как работающие устройства, но на самом деле это фокусы со встроенными моторчиками, работающие от электропитания. В этом устройстве показано разоблачение фокуса, как это сделано. Давайте взглянем. С обратной стороны стоит моторчик с электропитанием.